Сейчас для сказки мы сделаем и распишем декорации.